Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Молодцы, сейчас гост идет. Прощайте, орешки в сахаре. Спасибо, моя детка, спасибо, спасибо. Спасибо, моя детка. Спасибо, дай вам Бог всего хорошего. Не в линию Господа. Ай, не роняйте. Угощайтесь, Олег. Не точно, да?
Sì, sì, lo sai. Consigli.
Buna geldik.
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama,
Krishna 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 Hare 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 Rama Ram Ram Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hari Bol Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Hari Bol Hari Bol Hari Bol Gora Hari Bol Nitai Gora Hari Bol Hari Bol Hari Bol Gora Hari Bol Jaya Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada Jaya Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada Radhe Shya Hari Bol Харе Кришна! Добрый день, дорогие москвичи, дорогие гости столицы. Добрый день, дамы и господа. Добрый день, леди и джентльмены. Добрый день, товарищи. У нас, как вы заметили, неочередная Харинама. То есть Харинама – это означает совместное воспевание святых имен Бога, святых имен Господа Хари. И это действие принес нам 500 лет назад Шри Чайтанья Махапрабху. До этого людям не был известен этот возвышенный и совершенный метод духовного самоосознания, такой легкий и специально предназначенный для нашего века, века Кали, века вражды, раздоров и лицемерия, когда люди не могут похвастаться множеством добродетельных качеств. И именно поэтому, именно потому что в этот день, немного более 500 лет назад, явился Господь Чайтанья, мы сегодня вышли на Харинаму. То есть сегодня день явления Шри Чайтаньи Махапрабху, золотой аватары, Патита Паваны, самого милостивого воплощения Господа. Шри Чайтанья Махапрабху ки джай! Шри Чайтанья Махапрабху ки джай! Шри Чайтанья Махапрабху ки джай! И поэтому в этот удивительный и совершенно особенный день мы вышли, чтобы лишний раз дать вам возможность услышать эту маха-мантру. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Мы раздаем вам ее совершенно бесплатно. Мы не требуем за это никаких денег, потому что никто не в состоянии оплатить этот бесценный дар. Галакера Премодхана Харинама Санкиртана. Эта маха-мантра, она не зашла непосредственно из духовной обители. И каждый, кто воспевает и внимательно слушает эту мантру, сразу же возвышается на духовный уровень. И страдания такого человека прекращаются. Он достигает состояния неподвластного страданию. Поэтому мы призываем вас повторять вместе с нами эту мантру Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. И таким образом обрести подлинное счастье, которое никаким другим способом невозможно получить в этом мире. Мы приглашаем вас также на нашу программу, которая состоится сегодня по адресу. Ладно. Пожалуйста, слушайте наше радио. Оно работает на средних волнах круглосуточно с частотой 963 килогерца. Также приходите в наш центр по адресу метро Беговая, Хорошевское шоссе, дом 8, корпус 3. Харе Кришна. Будьте счастливы. Харибол. Многие из вас вот купили магнитофоны разные, там, машинки стиральные. Вот каждому этому предмету есть такая инструкция, как пользоваться этим приспособлением. Точно так же к этому материальному миру, в котором мы живем, к этому миру, есть инструкция, как пользоваться этим миром. Как достичь того или другого, там, как быть богатым, как быть здоровым, красивым, как этого всего достичь. Это все есть в ведах. И для тех, кому это уже надоело немножко, и кто-то хочет вещей, которые не кончаются, то есть духовного счастья, для них в ведах записана эта мантра, этот предписанный метод для этого века лжи и лицемерия, в котором мы живем. И повторяя эту мантру, эти имена Бога, человек очищается от всех своих страданий, глупых мыслей. Там также есть наставление о том, чтобы мы повторяли имена Бога, воспевали имена Бога. Это очень простой метод, он не требует никаких средств и денег. Каждый может взять эту мантру или другую мантру, которая описана в их священных писаниях, там, в Коране или в Библии, и повторять эти святые имена Господа. И тогда можно быть счастливым очень просто. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
вот, и вы. Вот вы все. Ладно, не надо же выходить. Вот кто громче крикнет Харе Кришна. Сначала будут они кричать. Три раунда будет. И всех победителей мы поблагодарим и поздравим. Или они будут победителями, или вы. Вот по счету я скажу раз, два, и вот они крикнут Харе Кришна. А потом я скажу раз, два, и вы должны будете их перекричать. Понимаете, в чем секрет? Вы готовы? Итак, я слышу, что вообще у всех москвичей очень молодые, звонкие голоса. Даже вот у женщин у них очень... Вот я вижу женщину, кстати, у них должен быть голос. Я не знал, что я сюда приехал. Итак, сейчас они, вы послушайте, какая мощь, и вы должны приготовиться и перекричать их. Итак, Харе Кришна! Харе Кришна! Видите, они не так уж и громко кричат, вам ничего не стоит их победить. Итак, вы готовы все? Я думаю, два слова не трудно запомнить. Харе Кришна. Итак, Харе Кришна! Харе Кришна! Ребята, вы просто, так сказать, упали в грязь лицом. Итак, 3 раунда. Так, еще раз. Я думаю, вы на этот раз не подкачаете. Итак, Харе Кришна! Харе Кришна! Слышали? Теперь вы должны не ударить грязь лицом. Итак, 3-4. Харе Кришна! Харе Кришна! 2-0. Итак, последний 3-й раунд. Если в 3-м раунде все, вы побеждаете, то просто они дисквалифицированы все. Вы настоящие кришнаиты. Они просто переодетые, просто нарядились. Итак, докажите, что вы настоящие. Харе Кришна! Харе Кришна! Все равно как-то нету шакти в голосе, вот и не лучше. Давайте покажем им. Харе Кришна! Харе Кришна! Итак, команда ВДНХ побеждает со счетом 3-0. Команду из Крама похлопаем. А где вот Матаджи, который сладости раздает? Или уже все она раздала? Матаджи, раздайте, пожалуйста, всем победителям призы. Пожалуйста, подойдите и получите законный приз. Это ваши поправки. Это сладкие шарики. Это просад, освященная пища. Каждый, кто кушает эту пищу, он очищается от всех своих грехов, которые он совершил за жизнь. Поэтому подумайте, мы все грешили, поэтому не мешает лишний раз есть шарик. А мы для вас споем, вы будете есть под музыку. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Вы можете нам подпевать, пожалуйста, мы будем очень рады. Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Рама, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Харе, Харе Рама, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, наши взаимоотношения с этим телом, ведь нам придется его оставить. По каким законам это произойдет? Все эти вопросы разумный человек, конечно, задает. И ответы на эти вопросы, естественно, вы не можете получить ни в этих театрах, ни в этих учебных заведениях, нигде либо еще. Эти ответы вы можете получить только в священных писаниях. И, конечно, это может быть не так популярно сейчас, потому что люди в основном не так не интересуются духовной жизнью. Но на самом деле в священных писаниях говорится, что только тогда, когда человек начинает задавать вопросы, кто я, кто Бог, каковы наши с ним взаимоотношения, только тогда он может называться по большому счету человеком. Поэтому мы призываем всех вас присоединиться к этому простому и возвышенному методу
повторение святых имен Бога. Все священные писания мира призывают нас повторять святые имена Бога. Христиане повторяют имена Христа, повторяют имена Кришны, мусульмане воспевают славу Аллаху. Таким образом, это общая и рекомендуемая практика для тех, кто серьезно настроены в духовной жизни. Поэтому мы приглашаем вас побольше узнать об этом древнем, самом древнем на земле учении, прочитав какие-либо из наших книг, которые мы здесь вам предлагаем. Давайте сейчас недавно завтракала. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare
Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Подбираю пока что. Пока подбираю. Ответ на ухо наступил. Могу сразу подобрать. Hare
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Sachinandana, Jai Sachinandana, Jaya Sachinandana, Jai Sachinandana, Gaura Hare, Jai Sachinandana, Gaura Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Происходит так, как оно происходит, а не так, как мы этого хотим. И это несложно увидеть. Все мы должны родиться, затем мы болеем, взрослеем, стареем и умираем. И так много беспокойств от собственного тела, от собственного ума, от других живых существ, от этой материальной природы. Вы, наверное, все телевизор смотрите. Знаете, что творится во всех уголках нашей необъятной планеты. Здесь упал самолет, там утонул кораблик, здесь затопило целый континент. И это все происходит. Почему же так происходит? Мы предлагаем эти книги, такие как Бхагавад-гита, Шримад Бхагаватам, Шри Шри. Пожалуйста, можете их приобрести, читать. Затем, когда вы что-то подчеркнете, мы рады пригласить вас принять наш центр. Hare Krishna,
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama
Krishna Hare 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 Rama Om Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Hari Bol Nitai Gora Hari Bol Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Bol Krishna Krishna Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Bol Krishna Krishna Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama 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 Hare Hare Oh Hare Krishna Hare Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Krishna Krishna Hare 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 Ram Ram Hare Hare Krishna Hare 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 Ram Ram Hare Krishna Krishna Hare Hare
Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Большое спасибо вам за теплый прием. И вот посмотрите, удивительная вещь. Вы не заметили одну удивительную вещь? Вот кто-нибудь догадливый есть, кто не заметил удивительную вещь? Вот есть одна удивительная вещь. Вот кто-нибудь может сказать? Вот мы, посмотрите, мы поем одно и то же все время на протяжении, можно сказать, 30 минут, да? И вы стоите, слушаете одно и то же, и вам не надоедает. Вы представьте, если бы любая другая песня какую-нибудь вы слушали бы. 100% вам бы надоело. Потому что это не простые слова, это волшебные слова. Это слова, которые исполняют все желания. Вы хотите, чтобы ваши желания исполнились? Но мы можем прямо сейчас попробовать. Вы можете прямо сейчас вместе с нами повторить эту мантру и загадать какое-то желание и повторить. И потом, через какое-то время, посмотрите, исполнится ваше желание или нет. Может быть, оно исполнится не так быстро, но то, что оно исполнится, это обязательно. Итак, я буду повторять по 2 слова, а вы можете повторять вместе с нами. Я повторяю. Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Харе Кришна! Кришна Кришна! Кришна Кришна! Харе Харе! Харе Харе! Харе Рама! Харе Рама! Харе Рама! Харе Рама! Рама Рама! Рама Рама! Харе Харе! Харе Харе! Замечательно. Но все, кто повторял, посмотрите друг на друга, пожалуйста. Посмотрите друг на друга. Все очень счастливы. Потому что эти имена Бога, эта мантра, она приносит человеку подлинное счастье. Подлинное счастье — это не обрести что-то в этом мире. Мы можем обрести, нам может это принести какое-то удовольствие, но в итоге мы разочаруемся. И подлинное счастье мы можем получить только тогда, когда мы приближаемся к Богу, когда мы соединяемся с Богом, когда у нас устанавливается связь с Богом. И так же, как здесь, в этом мире мы можем набрать какой-то телефонный номер и соединиться с каким-то абонентом. Например, вот мы можем позвонить Ельцину, например. Кто хочет Ельцину позвонить? Вот все хотят позвонить Ельцину. Но это не так просто. Но на самом деле соединиться с Богом гораздо проще. Вы просто повторяете Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Это всего лишь клетка, в которой заключена вот эта вечная, нерушимая, изначальная, нерожденная душа, духовная искра, которая через глаза светится сознанием. Вот вы смотрите в глаза человеку, можно определить, живой он или мертвый. Если сознание светится из глаз, идет из глаз свет сознания, значит душа там. И она через глаза, как только душа уходит из тела, то, вы знаете, многие люди, которые видели смерть человека, они говорят, что глаза не тухнут, не потеряю. Это останется со мной навсегда. Надо в душе. К рок-музыке, вот мы спросили, как к рок-музыке мы относимся. Да, сейчас, буквально еще 3 минуты, и мы вам споем. И спляшем. И вы вместе с нами, я надеюсь, спляшете.
Я вас разрекламировал вообще как нельзя, вы должны меня не подвести. Итак, 12. Харе Кришна! Харе Кришна! Ну как? Не сносит? Я вижу, все стояли крепко. Так, ну теперь вы не должны меня подвести. Итак, 13. Харе Кришна! Вот это да!
Да, вот это Шакти. Я даже не знаю. Да, похоже так. Но, ребята, вы понимаете, кто теперь настоящий, да? А вы чего вырядились вообще? Смотрите, они простые так кричат, а вы нарядились и вообще. И вроде бы пир был. Представляете, они сегодня съели целый пир. Они ели и сабджи с паниром, и халаву, и всякие вкусности вообще. Это такое овощное блюдо с сыром, такие кусочки сыра, и все это так зажаренное такими специями. Итак, второй раунд. Мы объявляем второй раунд. Итак, сначала вы. Итак, кричите Харе Кришна. Да. Второй раунд. В первом победили вы, конечно, они проиграли, хоть и сабджи ели с паниром, а зинтопа никакого. Итак, Харе Кришна. Харе Кришна. Кришна Кришна. Харе Харе. Харе Рама. Харе Рама. Рама Рама. Харе Харе. Харе Кришна. Харе Кришна. Кришна Кришна. Харе Харе. Харе Рама. Харе Рама. Рама Рама. Харе Харе. Харе Кришна. Харе Кришна. Кришна Кришна. Харе Харе. Харе Рама. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama. Hare Rama, Hare Rama.
Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna